Здравствуйте, дорогие друзья, вы на канале Hardest Info. Я вам покажу, как настроить FUSI Bot F101 Pro изменить язык. Чтобы настроить изменить язык, вам будет нужно перейти в его настройки. Здесь же в самом низу, в самом-самом низу. Нажимаем по система, язык и ввод. И здесь же мы увидим языки, или же языки приложения. Но нам будет нужно выбрать просто языки. Выбираем языки. Вот у нас есть английский, русский. Можем добавить язык, например, здесь. Вот, например, добавим польский язык. Есть. И теперь, чтобы изменить язык, нам просто будет нужно любой из них перетащить вверх. То есть выше. Зажимаем. Перетащили. Язык поменялся на английский. Нажимаем. Перетащи. Язык поменялся на польский. Вот. Ставим обратно русский. И на этом все. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь и до свидания.